Jangan lupa subscribe YouTube channel Metro TV News dan pastikan untuk menyalakan lonceng notifikasinya. Sementara itu, Presiden Rusia Vladimir Putin pada Kamis menyatakan operasi militer negaranya di Ukraina berjalan sesuai rencana. Ia memuji militer Rusia sebagai pahlawan dan memerintahkan pembayaran tambahan kepada keluarga tentara yang tewas dan prajurit yang terluka dalam aksi tersebut. Российские солдаты и офицеры действуют мужественно, как настоящие герои. Наши военнослужащие сражаются стойко, с полным пониманием правоты своего дела. Даже после ранения солдаты и офицеры остаются в строю. Уважаемые товарищи, хочу сказать, что специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану. Все поставленные задачи успешно решаются.